Поехал, короче, этот в магазин, муж и сын. И я мужу в телефон написала список, что купить. И сказала, все, что он говорит, что купить? Я говорю, все, что надо, я тебе написала в телефоне. Посмотришь список. Друзья, вы думаете, он посмотрел список? Нет, он купил то, что ему сбрендилось. Эти мужики. Короче, купил яйца. Десяток. Собакам говядину. Дома еще 4 штуки есть. Он вот это варит с кашей. И мы им с кашей даем. Хлебушка. Такого хлебушка нашего московского. И такого. Масло сливочного. Он покупает такое. Это 61%. Но оно вкусное. Вот. Жирного мы потом и своего поедим. Сахара купил. Ему в чай же надо сахар. Пельмени. Вчера я отварила ему таких, ему понравилось. Он пошел сегодня еще такие купил. А то, что я ему прожил уже 2 дня колбаску купить, мортаделлу, я очень люблю варенку мортаделлу. Я забыл. А пельмени я ему ничего не говорила, а пельмени он купил. Потому что он так захотел пельмени. Халвичные вафли. Все вы знаете халвичные вафли, друзья. Вот такие. На днях он их тоже купил. Значит, и таких печеньев. Зайка любит печенье к чаю, печенье земляничное. Зайка их купит. Ну и ячневку. Ячневку мы варим вот собакам. С говядиной таким. Говяжьи жилы тут написано для собак. Но я размораживаю и немножко филейку обрезаю, зайка ест. А остальное варю, собаки едят. Ой, надо вытереть этот самый. Сейчас принесу стол, вытру. Так вот, мои дорогие, все мы знаем, что такое халвичные вафли. Вот. А эти халвичные, значит, это что у нас? Сейчас посмотрим, я сейчас вам все расскажу. Он вчера их покупал с начинкой халвичной. Спартаковские вафли. И что вы думаете? Я открыла пачку, а там было просто белые вафли. Сейчас я посмотрю. Вот, остались такая же пачка со вчерашнего дня. Вот, вафли у нас осталось. Внутри, друзья, внимание, халвичные вафли. Это что, халвичная вафля? Уже и халвы нету, блин, чтобы вафли положить. Уже и халвичные вафли с запахом халвы. Ну вот, не подурели вы? Подурели. Уже просто, что это такое? Если вы пишете халвичные вафли, так если вы не ложите в халву, в вафли, так вы напишите с ароматом халвы. Раньше мы покупали халвичные вафли, там хоть халва какая-то была, хотя бы на вид. Я не знаю, что там в составе, понятно, что там. Вот, и опять я около вас открыла, опять вот эти белые вафли. Халвичные вафли. Что это такое? Что это за дурилово? Оно, конечно, свежее, вкусное. Я ничего не говорю. Но это не халвичные вафли. Это вафли со сливочной начинкой. Больше ничто. Вот так, друзья. И же эти халвичные вафли, они были самые дешевые. Вот так. Ой, яйца купили, сахар есть. Надо выкроить время и обновить свою вафельницу с венскими вафлями, мои друзья. У меня немножко теста есть. Может быть, сделать вафельки в этой вафельнице. Как вы думаете? Ой, вот так. Все, буду дальше возиться. Раскатываю я эту красоту в достаточном количестве муки. Вот. Но перед тем, как ложить на сковородку, я муку... Видите, тесто не густое. Вот оно какое. Вот. Но оно и не это самое. И тоненько раскатываю. 0,5 такой, 5 миллиметричек. Оно так быстрее. Можно и потолще, но мне надо быстро. Потому что сыну надо нажарить по быструхе. Так вот. Такие, перед тем, как кидать на сковородку, я стряхаю. Вот так жарится на сковородке. Переворачиваю я их руками, они хорошо быстро поджариваются. Вот такая красота получается. В идеале их надо смазать маслом каждую, но они очень жирные, творог очень жирный, и поэтому я не смазываю. Если у вас не жирный творог, то каждую горячую сняли, смазали маслом. Я вам сейчас все покажу. Вот я подделываю ножичком и перевернула. Оп. Если будет мало муки, оно будет прилипать. Но если вы перемесите тесто, то оно будет жесткое. Здесь что-то такое среднее. Вот такая пастушья лепешка. Она очень вкусная. Вот взяли кусочек масла, горячую ее смазали, как блинчики горячие. Смазываете, и оно вообще такой кайф.
Ой, сейчас просто, друзья, масло ограничено, оно дорогое в магазине покупать. А когда у меня будет свое масло домашнее, то я буду, конечно, баловать себя. Баловать. Вкуснятина. Сюда еще можно накрошить укропчика. Но это уже будет не пастушья лепешка. Потому что там далеко в горах, где бродят кавказские пастухи, укроп не растет. А лук репчатый можно брать с собой на хранение. Так что вот, мои друзья, очень вкусно. Жарим на чуть-чуть выше среднего огонь. Все. И чай. Они очень сытные, так как богатые белком. Это творог. Привет, мои дорогие. Как у вас дела? Что вы там делаете? Вот разгребаю кучу барахла своего. Поступил как-то на днях в одном из видео комментарий. А вам не стыдно вы? Показываете свой бардак. Нет, не стыдно. А что мне должно быть стыдного? То, что у меня стиранные вещи с веревки я принесла, кинула и никак не разберу, потому что они постоянно меняются. Постоянно, без остановки. Я вот принесла с веревки, скинула, уже сразу надо застилать. Вот. А что стыдного-то? Вещи все хорошие, чистые, постиранные не дешевым порошком. Хорошим. Между прочим, он аромат на весь дом, друзья. Вот. Я вот разбираю. У меня тут высыпанные носки, 2 пакета огромных. Я сейчас буду сидеть их шить, зашивать. Какие зашивать, какие выбрасывать, какие миксовать. Ой, краска упала. Ой, краска. Так что нет, мне не стыдно. Стыдно лежать обосранной на улице под забором и грязными трусами махать. Вот это стыдно. Или стыдно вот, чтобы тут все, короче, ой-ой-ой. Вот это стыдно. А мне не стыдно, что у меня чистые, стиранные, хорошие вещи. Что я сейчас их вот разберу 5 минут. Выпала минутка, их разобрать. Все постираны. Секонд я весь свой постирала. Красота такая. Такие вещи, друзья, в этом секонде 4 сезона. Прям их все хочется носить. Они такие уютные, прекрасные. Тоже написали, как-то, я не помню, говорила или нет, что это, какой состав типа одежды, ткани какой. Разные, друзья. Шерсть. Ну, синтетика тоже есть. Но и такая синтетика есть, от которой не потеешь и не воняешь. Вот, например, это... А то ты и не прочитаешь состав, потому что бирки срезаются все почти. Но очень состав хороший. Он такой флис, мягкий, тепленький. Хороший состав. Есть такая, которая глухая синтетика, даже у меня есть халатики, что я покупаю. Ой, как я складываю. Есть составы, есть. Вот в прошлом году я покупала такие халатики домашние. Это синтетика синтетикой. Но я их одеваю на маечки, на ночнушки. И мне к телу натуральная ткань, а сверху этот халатик. Тоже все равно приятненько ходить. Пойду переверну лепешку. Вот эту гору носков буду сидеть перебирать. Сегодня говорили дождь. Я буду пикировать вот эти томаты. Они вытянулись, как сосиски. 12 штук неизвестного сорта, какой я садила. Но из 12 2 не взошли. И еще... Кто это там обратно писал? Вот это разберу. Эти посадки я сегодня разгребу уже последние. Это я разбираю, разлаживаю по местам, складываю. Это так и будет у меня тут стоять. Это мои ахименосы. Вот. Вчера, ой, передержала, заболталась с вами, лепешку передержала. Чай делаю себе, допекаю вот эти все лепешки творожные. По телеку идет «Доброе утро, Беларусь», а я доделала, вчера не доделала эти лепешечки. Сегодня они вкусные, когда горячие. Так что вот, мои дорогие, когда мне говорят, стыдно тебе или не стыдно, мне просто смешно становится, чтобы в моем возрасте что-то стыдно. Нет, не стыдно. Будьте выше над этой суетой, друзья мои. Сегодня это самое. Вчера так в окно смотрю похоронская машина там на той улице. А я думаю, что это за похоронская машина? Там вроде люди живут молодые. Где эта машина стояла? Вот. Думаю, что за машина? Ну, так, не, ну, думаю, может, кто-то чиниться приехал или что. А муж приходит вечером, говорит, вот так и так. Там соседка умерла.
Тут знакомый этих, сын уже взрослый, бабу себе привел молодую. Они такие люди иногда выпивающие. Вот. А совсем недавно еще я шла, такая иду со двора, и думаю, вот, да, иногда заглядываешь людям во дворы, думаешь, вот как у них все чистенько, хорошо, как они все успевают. Хочется, чтобы и у тебя был такой вот порядок идеальный, красивый. Но у меня не получается, я не успеваю. У меня не знаю почему. Но я вроде и стараюсь. Как бы я не алкашка, там нету вот, ну, как бы вот если разбирать. Не получается у меня там соблюдать везде идеальный порядок. Но я стараюсь. И к чему это я говорю? И вот иногда так я иду во дворы, заглядываю, думаю, как хорошо, чистенько, красота. Вот люди успевают все, а я не успеваю. Вот. Ну, потому что между тем, чтобы пойти себе сгорбиться и сломать спину, допустим, вот, здоровье, друзья, прежде всего наше здоровье. И вот. И такая прохожу, вот это все думаю, себе размышляю. И мимо этого дома тоже проходила, говорила такая себе, как хорошо, чистенько, так все шикарно, вот, с хорошими такими мыслями. Думаю, вот я тоже иду, тоже буду сейчас убирать, там все делать, то. И херась тебе, хозяйка умерла. А сегодня утром прохожу, это мне вчера муж сказал, а сегодня утром прохожу и думаю, вот человек жил, работал. Мне это очень сильно на меня, друзья, это так сказывается. И, возможно, уже половину жизни я отжила, и уже мы не знаем, кто завтра утром проснется, кто не проснется. И вот над этой суетой всей неприятно так вообще. И думаешь, вот тело ушло в вечный сон, а ты идешь себе. А ты идешь такая, и вот с такими всякими мыслями, мои дорогие. Так что будьте добрее друг друга, меньше обращайте внимание на всякую ерунду. И все это суета, суетневая суета. Ну, это я все по поводу того комментария. Не стыдно тебе бардак показывать, не стыдно ли тебе бардак? Сегодня видео посвящено этому комментарию. Я каждое видео теперь буду посвящать какому-то определенному комментарию. Вот. По плану я сегодня буду пикировать томаты. Сегодня 1 апреля, 28, 29, 30 марта по лунному календарю были очень нехорошие дни. Сегодня я еще на пробу, друзья, вот мне просто интересно. Семена есть, почему бы не посмотреть, что будет. Я буду сеять томаты опять. Представляете, вот 1 апреля я посею томаты. Томаты, семена свои, они зайдут быстренько хорошо. Посею я их в теплицу. Вот, у нас обещали заморозки до 5 градусов. Это на 4, ну, где-то вот в начале апреля эти дни. Сейчас еще раз посмотрю. Сегодня заморозков не было. Сейчас посмотрю, когда у нас заморозки. Оба-на. И буду это делать. Хочу уже переносить уже цветы домашние, которые мне стоят, мешают под боком, чтобы все убрать. Ой, надо быстро домазывать, докрашивать здесь кухни по чуть-чуть, помаленьку. И уже начинать в той комнате переклеивать обои, потому что мне там этот вид совсем не нравится. Конечно, буду делать этот ремонт не один день и не 2 дня, но я его начну. Здесь вот закончу. Потолок я быстро покрашу, если возьмусь. У меня, потому что вот сейчас сад уберется, но с одной стороны думаешь, сад уберется, значит, рассада посеется, останется еще поливать их, ходить каждый день, и еще останется, надо будет уже грядки копать. Вчера попалось видео, что люди уже картошку 28 марта посадили картошку. Куда спешат? Вообще по народным поверьям нельзя. Садится батарейка. По народным поверьям нельзя. Осталось мало места или что? Пойду посмотрю. Ой. Ну так вот, друзья. Короче, человек ушел, нету человека. И без разницы, что у него там дома. Бардак, блин, или не бардак. Вот, я предпочитаю жить. Успела, сделала, не успела, ну и хер на него. Завтракаю. Люблю крепкий сладкий чай и пастушью мои лепешки. Пеку на завтрак свежий. Вот так они выглядят, друзья. Благодаря тому, что плавится творог, они в основном на твороге.
Они мягкие очень, очень такие просто мягкие такие лепешечки. И вот у меня на завтрак вот это 2 лепешки и сладкий чай. Как? Тряпку возьму, руки вытирать от муки. У меня тут сушилка с бельем стоит. Так что вот так. Для кого-то порядок — это смысл жизни, а для кого-то это ерунда. Вот. Можно эти лепешки в сметану макать. Ну, сейчас я сделала соленые. Я их просто ем. Муж ест с вареньем. Со сметаной можно. С чем хочешь. А можно просто. Это полноценный белок, жирок, жиры и углеводы. Полноценный сытный завтрак. Ну, теперь надо израсходовать весь творог, почистить в морозилке, разморозить все, промыть. Вот. Что творог не очень вкусный, отдать собакам, кошкам. Что более-менее съедобное, сготовить, кушать и подготавливать в морозилке уже к новому сезону. Все, вот мои дни. Всем хорошего дня, друзья, приятного аппетита, кто завтракает. Кушаю и дальше работать.